Всем привет! Сегодня у нас на повестке дня Renault T с проблемами, стук в подвеске. Сейчас загоним на яму, будем трясти, смотреть, что же там такое стучит. Не, ну это ты не шатаешь, это... Это как хуйта получается. Да, это ты, это... Ты залазишь, она больше шевелится. Что с хуем? Кило, блядь. Прям с хуем. Давай пробуем еще. Давай так еще попробуем. Держи, тебе все равно это. Тебя не жалко. Ага, ладно. Ладно. Так, бля, вот руку бы мне туда, конечно, как-то бы просунуть аккуратненько. Смотри, что не придавило тебе. Ну-ка, давай, пробуем. Качаем? Да. Я болтаю-то, дай. Починилось. Сука, блядь. Ну как так-то на? Было и не стало, да? Мистика, блядь. Сука. Давайте еще разок, что? Может приподнимем еще немножко? Возьми еще чуть-чуть. Сука. Так. Ну а что еще тут может так сильно, блядь? Цилинблок целый. Штаны вроде все прикручены. Тут ничего не болтается. Тоже все прикручено. Что, пробуем? А то смотри, сзади Сюда что-то руку положить. Почувствовать удар, блядь. Нет, ты смотри, что, блядь, а падла нахуй. спряталась? Тогда. Все, не стало ее. Блядь, это недоказуемая Меня уебали капотом, блядь. херня. Не, давай пониже. Вот пониже было лучше, сейчас вообще все ушло куда-то, блядь. Все куда-то ушло, блядь. То, что она слева, это точно. Удар-то слева. Ну, как бы да, больше-то Хорош, здесь. Ну хорош. хотя хуй знает, там вот тоже никто не стоял, может это там. Нет, там стоял. Саня, Именно отсюда, здесь, отсюда именно ебашь. здесь щелкало-то, блядь. и когда отсюда щелкай больше нахуй, блядь. Удар-то, блядь, отсюда идет нахуй. Ну, то есть получается это беда-то на всех этих Да. тэшках-то. Ну это как опускается, только наоборот. Пускать. Ну, давай, давай. Просто что-то- Да, да, да. Вот пока не видно, что она опускается. Она не идет нихуя. Как же, как видно, только наоборот. О, пошла. Еще опускай. Опускается, опускается. Мы тебя обманывали просто.
Все, больше не опускай пока. Айда, соточку еще. Плюсом. Да, блядь. Нету? Выключай камеру, Нет, надо зафиксировать этот момент. Выключай камеру. А иначе получается наебало какое-то. Пробуй еще опускай. Французская наебалова. А? Французская наебалова? Да. Пробуй, Серый, чуть сколько она сядет. Нет удара, нету. Знаешь, как страшно, что руки-то засовывать? Понимаю. У меня вот столько остается почему-то. Пусть отпускает, я руки-то убрал пока. Что? Пока что. Только она упадет. Все, больше. Блять, опускается, сука. Да, она падает. Давай вот сейчас попробуем. Угу. Ну ладно. Давай свои 100, блядь, лучше весят, чем у них 50. Уже звучит так. О, блять, у меня так рука теперь это. Да, сейчас сам передать. Да вы чё, сука, блядь? Бешеные бесы, блядь. Ебали нахуй, ебашь меня капот, блядь. Не, нихуя, не Вы режиссера убили, блядь, практически, на. Вы чё, капотом меня ебаете, нахуй? Оператора у меня ушатали 3 раза уже, шатали ему, блядь. Капотом, блядь. Все, у него... Еще ниже стало кабинета, блядь. Короче, пленка кончается, блядь, результата нет. Все, пожалуйста. Все идеально, блядь. Где там нахуй? Вот, блядь! Вот, блядь! Блядь! Нихуя вот здесь как уебало. Я ебу, как уебало, да? Теперь левая сторона щелкала. Но я не успел опять. Как уебало, блядь, аж облицовка затряслась нахуй. Леха, да ты очко? Не говори ты. Я ебу, как уебало, да? Штука есть, да, блядь, как там справа. Слышал, как ебашь? Слышал. Сейчас справа Ну а теперь докажи, что он теперь есть. Справа. Видишь? Саня, опять, слева. Саня опять не заснял. Вот в этих хуйнях не может быть. Саня. А? Вот в этих. Да, блядь, я руку уже ложу сюда. Я вот так руку держу. Блядь, оно теперь там шарахнуло, блядь. Я сейчас туда пойду, там держать, блядь. Оно здесь шарахнет, блядь. Да как мне, блядь? Мне рук не хватает до сюда и до оттуда, блядь. Это как хорошо. качаем. Ну пошли еще раз качнем. Чуть теперь. Леха, вот тут руку держи, вот на этой штуке. Вот на салимблоке получается. Да, вот тут что ли, или можешь вот так ли, блядь. Вот с этой стороны, чтобы не так страшно тебе было. И на салимблок надо смотреть. Да Ксенблок, ты чё? Не, что-то там внизу нас хуярит. Блядь, теперь тут. Чё? Брат Алексей, не стучи! Нет? Что, слева теперь ебашит? А? Слева ебашит. Так я туда ушел, она здесь щелкнула, блядь. Я сюда пришел, она... Короче, вообще непонятная херня. У нас всегда начинается с 702. Хуя его подняли-то, блядь. Блядь, все работает.
Давай сейчас. Только не особо серый, блин. Цилиндры не выдержат нахуй. Вот. Тихо, тихо. Ты прямо теперь оттуда качай. Тихонько. Я... Вечно задачку. Ну вот тут вот стулочка чуть-чуть есть. С той стороны, наверное, так. Сейчас, подожди. А? На другую сторону переехал. Не, шатай, как шатал до этого. Вот здесь вот этого нет. А нижняя? До нижней мне не дотянуться. Ну, в смысле дотянуться, но сейчас на нее давит, блядь. На ней шибко-то не чувствуется. В общем, Рено 18-й год. При езде под кабиной стучит. Рено 19 год, это был 18, это 19 год. Едешь, под кабиной стучит. Долго мучились, искали, что может быть. Нашли. Все-таки стучат цилиндры подъемов кабины. Сейчас еще одну покажу. Так, ну, Рено 20 год. При езде также под кабиной стучит. Звуки то справа, то слева. Никакой определенной этой нету. Так что вот. И стучит где-то вот. Либо вот верхний там конец, либо нижний. Но скорее всего верхний стучит. Вот на видео не знаю, как записалось, хорошо или нет. Но когда шатаешь ее в определенном моменте, прям звук такой нормальный. Видимо, это все-таки заводской брак какой-то. По гарантии, соответственно, этого делать никто не будет. Потому что стучит не всегда. И, как видели, шатали много, а стукнуло всего пару раз. И вот именно цилиндры кабины. Так, что бы еще хотелось добавить? Звук, вернее не звук, а стук этот вообще не постоянный. Непонятно с чем связаны. То есть на одной и той же дороге, на одной и той же кочке она может стукнуть, может и нет. Не связано это ни со скоростью движения, ни с маневрами. Это просто хаотичное стучание, то справа, то слева. Причем стукает это все не именно в ноги водителя, а под сиденье водителя. Вот по описаниям это происходит именно так, что стук происходит где-то в районе сиденья водителя, не ног у педалей, а именно вот дальше, сюда ближе к стенке кабины. Вот хаотичность этих стуков непонятная. Вот. Так, что еще хотелось добавить? Вот. Стук этот проявляется как и на новых автомобилях, совершенно свежих. Вот как видим, тачка 2020 года. На ней он тоже этот стук присутствует. Стук не постоянный. Начинается он все с тихого, глухого стука, и потом уже с течением времени все перерастает во все больше и больше стук, и соответственно все приходит к своему
логическому завершению. Вот такие дела творятся у нас по Renault T. Так, ну в общем, что у нас по этим штукам? Заказали мы ремкомплекты на цилиндре подъема кабины. Будем пробовать менять, все это будет на канале. Сейчас все, отцепим аккумуляторы, они уже зарядились. Кстати, да, тачка в этом плане прожорливая. Раз, два, 3 месяца надо заряжать. Электричество жрет много, так что батарейки садятся быстро. Вот, имейте в виду. Ну, соответственно, видосы по ремонту цилиндров будут на канале, так что смотрите. Все будет, все выложим. Ну все, всем пока. I'll be back. Я вернусь.